привет, дорогие друзья, с вами мистер Алекс и мой друг Мистер Киллер. Сегодня у нас влог. Мы уже снимали серии, это были неудачные кадры. Но мы много тренировались и вот снимаем финальный видеоблог. Да. Так, может мы можем пойдем в магазин или... И на пруд. Да. Денег у нас пока что нету. Так что мы пойдем на пруд. Да, я остановлю видео, подождите. Итак, мы не идем в магазин, но идем на пруд. Хотя мы там были, но мы не идем, значит, на пруд. Идем? Нет, не обязательно. Для наших друзей мы можем сходить на пруд. Нет. Если мы один раз ходили, мы можем еще раз сходить. Мы лучше сделаем сейчас. Мы, если получится, разожгем огонь. Я пошел за спичками. Мы останавливаем наш видеоблог на некоторое время. Итак, будет вторая серия. Мы прощаемся. Всем пока. До новых встреч. Будет вторая серия, когда мы уже разожгем костер. Всем Да. пока!